Не, ну во, у меня тоже ни разу. Никому я скину в общий везде, в Ютубе будет. Миле потом всю жизнь будет мужу в футболке гладить. Как в полевых условиях погладить в лесу футболку. Может быть, высушить все-таки? Как бы, да, цель высушить. Одно другому, ты же сама сказала, одно другому не Я мешает. В условиях погладить футболку. Главное, Зачем зачем? тебе? Зачем полях гладить? Неаккуратно Так, как? прикол. Неаккуратненько. Ты ж, ну, не против, если я выложу в Ютуб? Да, что мне уже? Это не худшее, что могло было быть. Что могут выложить в Ютуб? Процесс глажки футболки в полевых условиях посреди заповедной тайги на Дальнем Востоке. Третья неделя идут дожди. Костер уже давно погас. Но самое главное, чтобы была поглажена футболка. Наливаем в мисочку котелок. Самое главное, ну, с кипятком, да, в котелок наливаем кипяток. Самое главное, чтобы снизу не было подгоревшее, переверни котелок. Ну, снизу, правда, подгорело, но оно уже все об футболку обтерлось, так что ничего страшного. И возвратно-поступательными движениями, Сколько не играет? как договоритесь, можно 3, можно 4 очка, можно 3 девятки. Ну, как договоритесь. И вот такими вот движениями, плавными, легкими, футболочка у нас превращается со свежевыглаженную. Намного больше, чем Процесс занимает немного, всего лишь 4-й час пошел.